Жахіття воєнних подій вранці, 19 травня, сповна відчули на собі мешканці вулиці Солодилова, район Строймаш, мікрорайон Залізничний. Страшений гуркіт снарядів, що розірвалися неподалік, налякав жителів околиць. Та найбільше дісталося трьом будинкам вулиці Солодилова – 11, 13 та 15. Снаряд влучив у надвірну споруду 15-го будинку. На щастя, за цією адресою постійно ніхто не мешкав. Новозбудований сарай розлетівся вщент. Добряче дісталося і домівці. До того ж численні осколки потрощили сусідні будинки. Найбільше був пошкоджений 13-й. Господарі кажуть, коли дивилися по телевізору, як снаряди зруйнували декілька домівок городян, дуже співчували і переймалися такою людською бідою. Тоді й подумати не могли, що невдовзі лихо торкнеться їх самих. Без 15,7 десь плюс-мінус 2-3 хвилини. Вона mm -hmm. туди вдарила, бомбу кинули, гранату. І mm -hmm. пішло все, волна взривна, там розбомбила сусідів. их разбомбила. Забор полностью у нас уничтоженный. Вот это же здесь uh -huh. полностью. Вот это вот все начало. Uh -huh. Осколки, наверное, или что-то там такое. Осколков было много. Сумасшедший. Там ребят собирали, там такие эти. Целые, эти, целые горсти собирали. Мы, мы в шоке. Супруга бедная тоже все. Сын. В... Никто не пострадал. Слава Богу, никто не пострадал помогает Петрушка. Петрушка привет передавать только. Пускай ему Бог накажет так, как он накажет нас. За что? Получается... 15 окон, 2 уцелела. 15, окон, 2 уцелело. Вот это все, вот это. Все на коврах, все мелко, мелко, мелко. как раз, гляньте, как чуть-чуть. Это у нас для котлы. Вот он, гляньте, прожило. Немножко для газа. Где бы, бы горело, все бы, наверное, не знаю, что там было бы. Ну еще Бог есть, как-то нас как-то спасает, спас. Эпицентр взрыва был. Вот она. Эпицент взрыва был. Рад, бабушка там отстроила сарачик, вот эта соседка. И то взрывной волной и выбила все. Вот это, вот это, вот это нас сюда кинула. К нам. Вот шрапнель вся полностью. Это наша. Ну вот так все. или порядок немножко. Не знаю, и слезы, и, и смех, и слезы, и уже. Дай Бог, чтобы все живы были, хорошо, здоровье. У нас одна, такая бедненькая. Вы вдвоем проживаете? Ну, не сын, ну, заходите, девочка. Вот, здесь уже. вот стоял старый холодильник, смотрите. Старый, старый, прошила его. Это мы выходили на работу, Ром, сын выходил. Как он прошел, где-то минут через 10, это такая, после ему ушел на работу, на СЗВИ. Прошила вот здесь, вот, где-то там застряла внутри. Это старый холодильник. Вот стекол нет, ни одного стекла нету. Ну, сейчас, сейчас, оно, сейчас. Ни одного, одного нету. стекла нету, все, полкидала. Это чем, как оно, ну, наверное, взрыв был такой, что сюда хорошо пошло. Все, все проверяла. Гордины проверяла, все потрясануло, стены по это рухнули по, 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 по Все. А, приходи, он, и в той комнате, куда прошло, куда мы сюда прятались, когда стены. Это, сперяно, это, это украинская идет, армия такая делает. Для своих людей, для своих. Бабушки домов собиралась. собирались. Вот, да. Прилегла на полчаса. что том, там, я не ожидала. Дым, пыль полная, вот это, вот это все в пыли, я не видела ничего. Окно выбило, стекла это, я кричу. Истерика. Это, это жутко, это нельзя никому передать этих страсти Это страсти, а если бы детки тут были, у меня внуки всегда вот тут бывают. Вы ну, находились что? в доме, да, все? Да, в дом, да. И ну... что вы делали? Вы бегали куда-то? Да, а куда бегать, куда? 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 Я думал, мы думали, может, куда? еще будет стрелять, Бог я знаю. половина дома. Мы туда говорили. Ну, там только люстру сорвало, и одно окно выбило. Там уцелела та сторона. Это с оттуда, с той горы, значит, стрелялась. Ну, да, наверное, ну, короче, гора идет. Мы здесь, да, мы здесь рядом уже недалеко. И они... не там мы, мы сюда привыкли, они в 6, полчасов не, не заканчивают в... этот обстрел. Ну, же мы ходим нормально. А это без 15,7... Все, все, у нас сын стоял, шел, шел этот, на полседьмого шел на работу на СЗВИ. Mm -hmm. Только прошел, я начал мыться, брыться. Только начал брыть. <сих> Тух, непонятно. Ты Думаю, ты что такое, непонятно. Ага. А сын стоял на улице, Рома Руди как-то чувствовал. Рома один, полседьмого стоял, он здесь на улице что-то курил, там это ждал время, наверное, на, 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 и на, и на работу. подняла с дивана, плохо стало, я поднялась, и тут же моментально... Моментально вот это окно гахнуло, вот сюда на кресло тут оно лежало, выбило окно, короче, второе это, стекла это, дым, пыль такая сплошная, пыль как, как какой-то ураган, знаете, дунула откуда, я ничего не вижу, до сих пор в глазах аж чешется. Я как-то и теле глохло, я не слышала даже взрыва. Стекла вот эти услышала и все, больше ничего не слышала. И все, и все, теперь страх вот этот усилился, все, все трусится, все дрожит. Без больниц не обойдется это. А не так очень что, очень... что наши правители думают за народ, они беспокоятся. Они круглый стол собирают, у них, у них все будет а хорошо. Да. Они за партию. Пускай они туда приедут и пускай будут, кто здесь террористы, как здесь террористы, какие здесь сепаратисты, турчинов, приедет посмотри сюда. Здесь детвора маленькая, любят они жизнь. Вообще... Ну бог тебе, судья! Теперь пускай меня будет, убьют. Будет, Бог с тобой. Ладно, пускай меня убьют. Я старый уже. Детей пожалеешь. Как этому танк на людей бросать? -то? Такими нефть, гранатами нефть, кидать? Нет, только Чем на армию, на, что? на людей танками. Танком кидать, на людей. Стрелять гранатами, на, гранатами, какими? Ры, взрывными этими гранатами. Тут было столько забыть, этих осколков. Закон, Закон бумеранга есть. Закон бумеранга есть. Она, Она нефть. все вам ответится, Все вам уйдет. Оставаться ночевать, я не знаю как. Без окон, без дверей, как говорится. С нам то да, было страшно, а теперь что? я не знаю, что, кирпичам позалаживать или что делать, как, куда нам, подвал прятаться, только в а подвал прятаться. Да, если бы сигнали в подвал прятаться, если бы надо, что сейчас будут туда бить, ну, прятаться подвал есть, да, ну, вчера, вчера, готовили вчера на, ходу подвал наготовили, на, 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 вот а то ночь, всегда пол бросали, ну, стреляли, да, да. как всегда, пол шестого вот, так, раз, идем, слава богу, ничего нормально, а тут без 15 7, на тебе. Получаете за... А за... мы всегда на огородах стреляет, а стреляет, да ничего, да, попадут у нас. Подули. да нет, даже, даже в голове не вложил, что может вот это вот такая тро